Всем привет! Сейчас мы будем смотреть, что там вытворяет наш дружок. Он там уже грукается, стукается. И что же там творится? Мелочь. Да, типа шарик сам катается. Ага. Да, конечно. Че ты спрятался, зайка? Иди ко мне, пожалуйста. Иди туда. Моя киса. Ой, тихо, выпадешь отсюда. Пусть. Кстати, он вот кашляет уже как 2 недели подряд. Да положи эту штучку. Видите, какой кусочек. Я уже сейчас в школу пойду. Сегодня у нас вторник. Свою ногу касаешь, ты дурачок. Видите, вот так вот он кашляет. Обычно после этого, когда покашляет, он какает, но, наверное, он уже кашляет. Может, вы знаете, что это такое? По спинке обычно стучишь, ему помогает, но в этот раз что-то не помогает. Ну почему ты кашляешь? Ну что такое? Накрыться можешь. Ну блин, ну дружочек, запишите, что это он кашляет. Ну дружок. Там молоко у него стоит. Надо нового налить, да? Всем пока.